Привет, привет, привет! Я и мой юный помощник продолжаем прямую трансляцию из леса. Шервудского, мордовского, замечательного леса. Погода стоит идеальная. Вокруг шикарные огромные деревья. Сухие ветки в небе скрипят и наводят на такое лирическое настроение. Мы решили в этот прекрасный день прогуляться, пособирать цветы, ну и немножко мусор. И еще солдатиков. Да, все это в большом количестве изобилует. И под это дело, я думаю, море еще возьмем. Я думаю, нам необходима еще одна композиция. Илюха, подпевай. Вот так вот. И такие перерывы, они очень прекрасны, потому что поет и душа, и тело, и лес, и Илюха. Все подпевают. А птиц просто неимоверное количество. Так что, я думаю, самоизоляция — это очень здорово, но только не надо изолироваться от себя. Идем гулять в лес, подальше от всех. Грибы. Мы обнаружили грибы. Прекрасные, чудесные грибы. Ядовитые. Вот. А еще мы слушаем сказ про Федота Стрельца. Тоже всем рекомендуем. Подписывайтесь на наш канал, как модно сейчас говорить. Всем счастья, радости, улыбок и успехов.